Всем привет! В связи с последними событиями у наших коз сегодня мы вызывали и привозили ветеринаров. Проводился осмотр наших козочек, вот, в частности той, которая свернула шею, и попутно осмотрели остальное стадо. Результатом этого осмотра стало осознание того, что надо многое еще изучать, познавать, потому что вещи, которые иногда кажутся нам забавными и которым мы не придаем значения, для коз являются либо заболеванием, либо каким-то отклонением. Вот. В частности, могу рассказать о такой вещи, что нас забавляло. Козочка одна тоже, которая приехала вместе с 3 новенькими, у нас постоянно ходила и сосала большой такой пучок сена. Наберет полный рот и ходит, как кляп во рту. Вот где-то у меня были кадры, я их вставлю, покажу. Вот. Фишка в чем? Проходишь мимо, смотришь, у нее опять полный рот травы. Вытаскиваешь этот кляп, похохотал, ну и что, набила себе полный рот. Ну идешь дальше. Потом через какое-то время снова смотришь, опять полный рот травы. Вот, вроде бы смешно и весело. Но на деле оказалось это очень такая нехорошая штука. Вот, в частности, ветеринар сказала, что раз такое происходит, это может говорить о том, что у козы кариес. Вот, и вот этот пучок травы она немножко пожует зубами, которыми может. И в дальнейшем, да, действительно ходит, рассасывает, потому что зуб болит. Вот, заглянули мы, значит, втроем, 2 держали, 1 врач смотрела. Вот, заглянули в рот этой козочки и удивились. Все вот эти вот жевательные зубы дальние, они стерты. То есть вот они черные, получается, ну больные, все поражены кариесом и просто истерлись. По сути, этой козе жевать нечем. У ней только резцы. Она может ходить, собирать, резать вот эту траву, но прожевать она ее не может. Если бы это был, к примеру, 1 зуб там или 2, их можно было просто удалить. Тут же они с инструментом приехали, то есть козам зубы не лечат, их попросту удаляют. Вот. А здесь удалять нечего, потому что зубы истерты абсолютно все. Естественно, коза худая, она худеет, потому что не может полноценно переживать корм. Вот. И будущего, конечно, у такой козочки нет, и ее рекомендовали в забой. Вот, конечно, жалко. Вот, тем более, что это сестренка нашего козлика. Я так думаю, что она, ну, не старая должна быть. Конечно, сестренка может быть другого поколения. Вот. Но вымя у ней не наблюдается, поэтому либо у ней просто отклонение какое-то генетическое, что зубы не выдержали. Вот. Либо это какая-то старая дева, которую попросту не крыли. Вот. Но судя по размерам, козочка, ну, не старая, должна быть молодой. То есть мы отнесем это все к отклонениям. Вот. Но факт есть факт. Коза становится все худее, худее. Вот. И придется ее забивать. Относительно козы, которая у нас ходит со свернутой шеей, ветеринары сказали, что если судить по сгибу, смысла дальнейшего вот это лечения уколов, ну, практически нет, потому что результатов они не ждут, что шея должна была уже выправиться. Вот. Она у нас так и ходит на бок. Они сказали, что возможно, требуется операция, но так как коза, в принципе, с этим живет, справляется, то смысла оперировать нет. Вроде как жить не мешает, козлят выращивать не мешает, пускай так и ходит. Вот. Ну, естественно, мы с этим что-то попробуем сделать. Вытяжку они не рекомендовали делать. Вот. Но все-таки у меня остается надежда только на нее. Придумывать некое устройство, механизм, да, чтобы вытянуть вот эту шею, выправить. Потому что вот так вот коза будет ходить с шеей свернутой на бок, ну, я не знаю,
красиво, некрасиво, но это самое, что-то в этом не то. По крайней мере, единственный вот такой вариант, который у меня в голове еще вертится, это сделать вытяжку. Напомню, потому что у меня у самого ребенок, дочь, лежала в больнице, в свое время баловалась, резко голову повернула в сторону и шея свернулась на бок. Вот. Все нормально вправили, видел, как это все сделано. Вот. Если в дальнейшем ничего с этим не делать, шея просто закостенеет, и дальше уже будет вообще бесполезно что-то с этим делать. Поэтому мы попробуем, все-таки попробуем сделать вытяжку. Как, пока что еще не знаю. Ну, что-то придумаем. Также вот, слышали, кашляет у нас животное. Вот козочка еще, она у нас не разродилась. Тоже приехала у нас, получается, из другого хозяйства. Вот. Ай, Добрынька, вечно ты пролезешь вперед. Давай, отходи, отходи, отходи. Так, вот эта козочка у нас. Лумумба, которая лума, рогатенькая. Она кашляет. Надо сказать, когда мы их привезли, они все втроем кашляли. Что мы отнесли, в принципе, к тому, что их пришлось тянуть за ошейник. И поэтому, думали, передавили им горло, и они кашляют. Две козочки как бы выправились, кашель у них прошел. А вот это все так вот и подкашливает. Врачи услышали, что кашель такой идет. Ее что-то пощупали, посмотрели, поглядели. И выписали таблетки от кашля. Вот мукалтин, пептусин давать. Ну, обычные человеческие вот эти лекарства при кашле. Сказали, что в дальнейшем, если запустить это все дело, то может привести, в принципе, как и у человека, к воспалению легких. Что может за собой повлечь, в принципе, потерю козы. Вот поэтому и получается, что все вот такие маленькие нюансы, вот, которые мы можем не знать, могут оказаться в таких вот ситуациях критическими, в результате которых можно попросту начать терять поголовье. Поэтому тот, кто занимается, в частности мы, козами, должны учиться, изучать все это. По крайней мере, в плане вот этого козоводства он должен быть и фермером, и ветеринаром, и хирургом, если понадобится. Потому что экстренно бывает, надо вот и, видите, шею там вправлять или кастрацию проводить. То есть некоторые такие манипуляции заводчик должен уметь делать самостоятельно. Потому что пока дождешься помощи, найдешь информацию, животное уже можно попросту потерять. У козла, кстати, у нашего тоже посмотрели вот рога. Добрыня, покажи, не брыкайся. Вот здесь вот можно видеть, что вот так вот отслаивается часть рога. Вот. Мы вот, честно говоря, не знали, что это плохо это или хорошо, думали, просто чешутся рога. А оказывается, вот чтобы рога не трескались, вот так не отслаивались, их смазывают маслом. Льняным или вот облепиховым маслом, сказала мне ветеринар. Рога надо вот так вот смазывать, чтобы не было вот такого шелушения. Кто бы вот знал, мы не знали. Вот. В общем, приезд ветеринаров оказался для нас полезен, поучителен. В настоящее время и в будущее, когда будем выбирать еще козочек, смотреть, что надо смотреть на зубы, на рога, на вымя. Все то, что человек забывает поглядеть при выборе козы. Тем более, если он в этом деле еще пока дилетант. А мы себя относим еще к этому разряду дилетантов. Вот, потому что опыта, как оказалось, мало, не хватает. Так что, товарищи, будем постепенно, планомерно изучать этот вопрос, делиться с вами, вот, вникать в опыт, которым уже делятся некоторые наши подписчики. Мы им очень благодарны, потому что некоторые советы попросту вот так вот нигде не найдешь. Вот. Так что мы также призываем на 100% не брать
наш опыт за основу, потому что мы показываем лишь то, как у нас это происходит и как мы с этим справляемся. Возможно, нам где-то везет, где-то не везет, что-то мы попускаем, а с чем-то, может быть, перебарщиваем. Вот. Так что всегда консультируйтесь в первую очередь с ветеринаром. Вот. Но готовьтесь уметь это делать самостоятельно. Консультация прошла, надо обучаться. То есть вы спрашивать попутно, что, как, почему, а если вот так, а если эдак. То есть делать выводы и запоминать. Потому что в следующий раз, когда вы столкнетесь с этим, вы уже будете подкованы, а значит защищены и вы, и ваши козы. Добрынька, ну такой большой, вот ласкается, как маленький. Еще несколько дней назад кинулся на меня бодаться, что-то какая-то конкуренция весенняя, что ли, на него напала. А теперь вон приходит, голову прикладывает, чеши его вон. Вот надо вычесывать уже коз начинать. Пух отходит такими вот клочками. Запушняются, как вата прямо. Мягкий-мягкий пух такой. Кривошейка наша так и ходит. Шея кривая. Она ее изначально поворачивает подальше влево, чтобы голова смотрела прямо. Так, ну ладно, ролик уже и так подзатянулся. На сегодня из козьего царства вещания заканчиваем. В следующий раз снимем, как придумаем, что можно сделать с вытяжкой вот этой шеи. Вот, либо подвесим груз, либо, может быть, какой-то воротник стационарный придумаем. Не знаю, попробуем и так, и эдак. Что выйдет, то и покажем. Вот. Ну, начнем с груза, думаю.